Угу. О, вот. Ну все, теперь тебя видно. Рассказывай. Ты в эфире, молодой человек. Привет, меня зовут Даня, вы на канале Даня, и сегодня я хочу вам показать этот маленький костер. Вот такая музыка. Ну вот, мы сейчас уже где-то 22 часа. Кирван сейчас. И вот, что случилось? Вот здесь, на нашей даче, рядом с нашей дачей, костер. Мы утром еще приезжали, там смотрели где-то в 13 часов. Это по германскому времени. А сейчас уже 22, и вот костер уже гаснет. Наверное, когда было 13 часов, там была куча палок. Сейчас они уже, конечно же, много сожгли. А мы вот думаем, как и пока гаснет это все. Ведь пожарных нету. Непонятно. И только еда и сцена была еще. Кстати, музыка, это вон там парни включают. А это костер. Ну вот я вот так хотел показать вам, что иногда случается в Германии. Пока ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И до скорых встреч. Кстати, я